У нас вже є на прямому телефонному зв'язку. Микола Спірідонов, політичний експерт. Пане Миколо, доброго вечора. Доброго вечора. пане Миколу, ну ось ми говорі хотіли би з вами поговорити ось про розпуск парламенту. Ви в одній з своїх статей писали про те, що український парламент в принципі не працездатний і повинен бути розпущений. А чому саме так? Ну, тому що... Что... Верховная Рада нынешнего Созова уже многократно продемонстрировала свою неработоспособность. Например, возьмем лето прошлого года, когда был ряд экономических проблем, были определенные проблемы военные, то почему-то Верховная Рада ушла на каникулы. То есть вот на каникулах Верховная Рада была полтора месяца. Я считаю, что ситуация это недопустимо. Потом качественный э состав депутатов Верховной Рады этого насложило достаточно низкий. Многие из них не ориентируются в законодательстве, не ориентируются в подзаконных актах, не понимают суть э э э своей работы и, и набирают, соответственно, некомпетентных помощников. Таким образом, по сумме составляющих э, депутаты этого суда в большинстве и не умеют работать, и не хотят работать. Соответственно, нет смысла украинцам за счет своих налогов содержать такую Верховную Раду, но все-таки попытаться избрать более адекватных людей. А не приведет ли распуск парламента к ухудшению ситуации в Украине? Я думаю, что приведет к улучшению, потому что мы когда в 2014 году вот проводили выборы Верховной Рады, так были намного более активные и военные действия, чем сейчас, а все равно провели. А теперь, вот я думаю, что никак не может новая Верховная Рада оказаться хуже предыдущей, поэтому я думаю, что это может привести к улучшению. И к тому же выборы – это, кстати, разогрев экономики, не все об этом говорят, но как раз во время выборов э, достают э, олигархи деньги из офшоров и переводят в страну, и все-таки немного разогревается медиа рынок, немного разогревается издательский рынок, и, и еще там люди получают возможность хотя бы что-то заработать. На самом деле, когда говорят, что там скажем, из бюджета на выборы там будет потрачен миллиарды, миллиард гривен, миллиард предположим, то не учитывают, что э, зайдет э, как бы в экономику не менее там, 50 миллиардов гривен, то есть, соответственно, цифра в десятки раз больше вот, на эту собственную избирательную кампанию. Николай, бытует мнение, что, по-моему, если не ошибаюсь, Андрей Паруби заявлял, что распуск парламента это пророссийский сценарий, и он очень напоминает происходящее в Молдове. Как вы можете это прокомментировать? Я думаю, что мы часто демонизируем сейчас Россию, сейчас, когда идут протесты против грабительских коммунальных тарифов. нам говорят, что это дестабилизация там по заказу президента когда кто-то не в восторге от политики действующего президента и премьера, ему сразу в ярлык, что это э, как бы агент Кремля. Да? Так что очень часто это используется как неуклюжая попытка э, нынешней власти сберечь вот э, у, э, сберечь свои кресла, вот так вот э, раз и заявить, что Скажу, что уже в основном виноват Кремль, что этот сценарий Кремля. Поэтому, что касается выборов достройств на Верховную Раду, я не вижу, че, почему это должен был бы быть российский сценарий. Э -э, рейтинг действующей власти достаточно резко падает, поэтому, естественно, что им, э -э, там, представителям там был Порошенко на одном фронте, эти выборы сейчас категорически невыгодны, поэтому они соответственно, пытаются это тянуть на как можно больше срок. И всем не выгодно статистической точки зрения, что сейчас вот пройдут выборы, голос Петра Порошенко наберет там, может быть, девять процентов, а Народный фронт там наберет, может быть, один процент. Но с стратегической точки зрения, если откладывать выборы, то это может привести к еще худшим последствиям. Пане Микола, якщо казати ось про ем, варіанти, за яких можуть бути розпуск. Вчора Юрій Бойко заявив про те, що опозиційний блок він е, готовий скласти повноваження. 40, 43 депутати готові скласти свої мандати е, для того, щоб зробну е, це перший такий крок. Їм потрібно ще 80 народних депутатів, щоб зробили те ж саме для того, щоб е, парламент розпустили. Ось такий розвиток він можливий, щоб депутати самі просто з, е, склали свої. Я думаю, я думаю что именно сценарий, который озвучил господин Бойко, сейчас маловероятен, потому что э, я думаю, что власть просто не обратит внимания на то, что сложили полномочия, там, 43, допустим, представителя пенсионного блока, но, соответственно, Верховная Рада будет работать без них. Так что я думаю, что именно вот этот сценарий похож больше на брев. Более вероятно, что президенту придется все-таки распустить Верховную Раду своим указом, и юридические полномочия для этого были созданы уже зимой, например, когда более 30 дней, 32 дня, там Верховная Рада не проводила очередную сессию, просто вот были на каникулах. Это еще, к слову, о работоспособности Верховной Рады, что депутаты зимой больше месяца отдыхают, летом хотят отдыхать полтора месяца, а кто вот в Украине столько отдыхает, как бы вот с чем это могло было бы быть связано. Пане Микола, ось ну сьогодні ми говорили з народними депутатами, і вони були так більш позитивно настроєні. Вони казали про те, що а, сьогодні була прийнята низка законопроєктів, Це спічить про а, більш продуктивну роботу? Чи це такий єдиничний випадок? Я не вірю тут якоїсь -то продуктивності, тому що э, ми знаємо, що технічності. Тилищи... Депутатов в зале было достаточно мало, что имели место случаи кнопкодавства, так называемого, когда один депутат голосует за нескольких коллег. И ну, мне тоже трудно называть это продуктивной работой, потому что продуктивная работа это когда украинец, вот каждый ощущает это на своем кармане, ощущает рост экономики, ощущает рост социальных стандартов а просто видите много проголосованных законов ну мне как человеку который долгое время э, сотрудничал с многими депутатами мне будет вот известно что э, закон проголосованный э, очень часто не проходит имплементацию то есть примерно на процентов шестьдесят законов Э, проголосовывают и потом никакого толку от этого уже нету, то есть э, закон просто не работает. Поэтому сам факт, что вот депутаты там с помощью нарушения регламента, с помощью голосования за соседей там проголосовали несколько законопроектов, ну, не может считаться доказательством их успешной работы. Пане Микола, от ми наскільки ми зрозуміли, ви вважаєте, що ось вибори дострокові вони неминучі. А не призведуть, не призведуть вони до того, що будуть буде обраний такий самий парламент, який є зараз, от який виявився як ви кажете, неефективним. Значить, можна буде Верховну Раду розпустити ще раз. Але народ, в принципі, нанімає політика. И скажем так, если политики со своей работой не справляются, то нужны все-таки новое. Но вы представьте, вот, допустим, э, предположим, врач, предположим, тренер не ходит на работу, не выполняет там, свои обязанности, не умеет ничего делать. Его увольняют, ищут нового. Если новый такой же, ищут третьего. Верховную Раду, если вы считаете, что могут еще раз быть неэффективные, избрано депутаты, но мне кажется, что по-любому новая Верховная Рада будет все-таки лучше То Значит, нужно распустить Верховную Раду еще один, два, три, пять раз, но все-таки добиться, чтобы депутаты работали, чтобы они не э, отбывали номер, а чтобы действительно была Верховная Рада профессиональные, и Пане Микола, а можна ну трішки вже коротко, у нас час впливає. А казати якісь чи можна казати про якісь терміни, коли Верховна Рада буде розпущена? Ось можна якісь робити з цього приводу прогнози? Я думаю, що маловероятно, що що його розпустити розпостітьосені, тому що це діасері не успівають. Відомо, зараз парламентський кріз так чи інакше глушати в Сентябрі. Депутаты выйдут на все очевидно, еще месяц там где-то можно будет эти противоречия э, нивелировать. А вот э, где-то ближе к зиме, вот уже 2017 года, либо весне, вот, э, скорее всего, уже невозможно будет не провести досрочные выборы, поэтому вот, э, скорее всего, еще удастся некоторое время протянуть. Може бути, от до 2018-го року. пане Микола. Ми дякуємо за ваш коментар за те, що ви були з нами. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ми спілкувалися з Миколою Спірідоновим, політичним експертом з приводу а, можливості розпуску Верховної Ради України. І Ось такий коментар. Ми почули.